Всем привет! Сегодня я решил сделать кое-что абсолютно новое, но очень интересное, а именно проехаться по всем станциям метро в Санкт-Петербурге, но не просто проехаться, а уделить внимание каждой из станций, и причем сделать это за 12, хотя нет, давайте за 8 часов. Я хочу вам показать, как выглядит метро, а также поделиться своими впечатлениями. На своем пути я обязательно встречу много чего интересного, узнаю что новое о метрополитене и, конечно же, поделюсь всем этим с вами. Так что, если вы хотели увидеть настоящий подземный Санкт-Петербург, то это видео именно для вас. Ну что, как думаете, уложусь я за 8 часов? Итак, вот схема петербургского метрополитена. Я планирую побывать на всех станциях всех 5 линий. Да, 5, так как вот эта вот черная новая ветка не совсем метро. Она обслуживается РЖД и идет по земле как пригородная электричка. Начну я с низа красной ветки, со станции Проспект Ветеранов. Кстати говоря, по статистике это самая загруженная станция. Хотя по моим ощущениям я бы так не сказал. Но может быть я просто бываю здесь в то время, когда не очень много людей. Сейчас у меня 12:20 и я начинаю свое путешествие. Следующая станция — Ленинский проспект. Она похожа на ту, на которой мы только что были, так что предлагаю ехать дальше. Следующая станция — Автово. Вот здесь действительно красиво. Большие люстры, красивые колонны, мозаика и много еще всяких украшений. Но чтобы сегодня успеть посмотреть все станции, сильно долго задерживаться здесь нельзя. Следующая станция — Кировский завод. Тоже красивая станция с красиво оформленными колоннами и архитектурными украшениями. За Кировским заводом идет Нарвская. Здесь можно посмотреть различные скульптурные сюжеты, которых всего 12, и каждый повторяется по 4 раза. Балтийская. Здесь рисунок под потолком напоминает волны Балтийского моря и навевает морскую тематику. Технологический институт, где первая дверь первого вагона закрыта для выхода. Интересная станция с уникальной особенностью, но о ней, наверное, чуть позже, когда поедем по синей ветке. Так что будет интересно, не переключайтесь. Пушкинская. Пересадка на фиолетовую линию, естественно, с памятником Пушкину. Вот так вот выглядит станция. Владимирская. Пересадка на оранжевую ветку. Площадь Восстания с лампами в виде арок, переход на зеленую ветку. Дальше идет Чернышевская, но она сейчас закрыта на ремонт, так что поезда проезжают ее без остановок. Так что следующая станция — Площадь Ленина. Потом Выборгская, ну а после Лесная, стенки которой оформлены из зеленого материала, который мне напоминает заросли, ну или действительно что-то относящееся к лесу. Площадь Мужества. Между этой станцией и станцией Лесная в 1974 году произошел размыв из-за грунтовых вод, но все быстро починили. Политехническая. Да, здесь еще остался вот такой вот оранжевый свет. По-моему, это последняя станция с таким освещением. Академическая. Здесь арки вестибюля обиты вот такими металлическими пластинами. И раньше, когда я только в первые разы бывал на этой станции, мне казалось, что это все сделано из фольги и напоминало немножечко форму для ягодного лукошка, вот такого вот. Гражданский проспект. Ну и наконец, конечная, Девяткина. Кстати, эта станция находится не на территории Санкт-Петербурга, а в Ленинградской области, так что метро по факту располагается сразу в 2 регионах. Ну а станция надземная, и когда поезд приезжает или уезжает отсюда, можно увидеть, как он спускается или поднимается из тоннеля. Ну а мне нужно продолжать свой путь. Следующая на очереди синяя ветка. До нее я решил доехать на общественном транспорте. Для этого я вернулся на Гражданский проспект и на автобусе доехал до синей ветки. Путешествие по второй ветке начнется с конечной станции Парнас. Это, кстати, самая северная станция метро в России. Здесь есть вот такое вот красивое окно с витражом. Эта станция тоже надземная.
Теперь спускаемся ниже и попадаем на вторую станцию, проспект Просвещения. За ней идет станция Озерки с мозаиками как на стенах, так и на полу. Потом Удельная, Пионерская, Черная речка, кстати, тоже с Пушкиным. Ну и Петроградская, на ней немножечко притормозим. Это станция с дополнительными дверьми. Так что, чтобы войти или выйти из поезда, нужно, чтобы открылись двери как в поезде, так и на самой станции. Так что в петербургском метро есть станции с вот такими вот особенностями. После Петроградской идет Горьковская, а потом Невский проспект. Далее располагается станция с тройной пересадкой – Сенная площадь. А дальше будет станция Технологический институт. Помните, я обещал про нее рассказать подробнее? Так вот, особенность этой станции в том, что поезда на ней всегда идут в одну и ту же сторону, как справа, так и слева. А еще с одной стороны платформы синяя ветка, а с другой красная. Правда необычно и интересно придумано? Так что вот такой вот он, Технологический институт. Далее идет Фрунзенская, затем Московские ворота, Электросила, Парк Победы, кстати, тоже с дополнительными дверьми. Московская, здесь пересадка в аэропорт Пулково. Звездная и, наконец, Купчино. Это надземная конечная станция. Тут много всяких переходов, потому что сразу вместе со станцией метро здесь еще и железнодорожная станция. Впрочем, как и в Девяткино или Рыбацком. Итак, я в Купчино. Прошло уже практически 4 часа с того момента, как я начал свою поездку, но я проехал меньше половины, как мне кажется, всего метро, то есть всех линий, которые я запланировал. А я запланировал проехать вообще все станции. Я, конечно, хорошенечко так подустал, но нужно закончить начатое. Ну а самой лучшей поддержкой будет, если вы поставите лайк для этого видео, напишите какой-нибудь комментарий, ну а если прям вообще понравилось видео, то поделитесь еще с друзьями им. Потому что ваши реакции продвигают мое видео, а я поехал продвигаться дальше к Фиолетовой ветке и сейчас поеду на трамвае туда. Далее я поехал на трамвае до Фиолетовой ветки. Ну а начать свой рассказ о ней я бы предпочел с конечной станции Шушары. Она выполнена в фиолетовых тонах, ну все-таки конечная Фиолетовой ветки как-никак. Кстати, можете написать, какая суммарная ветка вам понравится по оформлению станции. Ну а я еду на следующую станцию Дунайская. Она разделена на две платформы, ну а поезда едут посередине, а между ними есть шестиугольные отверстия, некоторые из которых закрыты витражами. Следующая станция – проспект Славы. Эта станция оформлена по бокам витражами красных оттенков со звездами. И вот с такими скамейками, на которых можно было посидеть. Международная, с золотыми колоннами и мозаикой в конце. Тоже интересная станция. Бухарестская, уютная станция, и мне повезло попасть сюда, когда тут не было людей. Волковская. Конечно, в жизни все было не таким синим и приглушенным, это так на камеру получилось заснять. Но доля правды в этом тоже есть, все было примерно так. Обводный канал. Тоже своеобразная станция, но мне она нравится. Мне кажется, что она оригинально и красиво сделана. А вы бы хотели, к примеру, жить рядом с такой станцией, чтобы с нее ездить по делам или возвращаться сюда домой? Звенигородская. Тоже достаточно привлекательная станция. Переход на красную линию. Садовая. Адмиралтейская. Самая глубокая станция в России. Она находится на глубине 86 метров. Ну и, конечно же, тоже очень красивая станция. Следующая станция Спортивная. Это двухэтажная станция. Причем в одну сторону поезд едет по верхней части, а в обратную приходит на нижнюю платформу. Спортивная готовится стать пересадочной станцией, так что здесь будет еще одна ветка. А пока что с другой стороны даже нет рельсов, а выходы в туннель закрыты. Кстати, отсюда есть длинный траволатор под Невой на другую сторону реки. Следующая станция Чекаловская. Затем Крестовский остров, Старая деревня, хотя сейчас к словам старая и деревня окружающий город никак не относятся по внешнему виду.
Ну и конечная, Комендантский проспект. Станция с мозаиками и синими арочками. Теперь мне нужно попасть на следующую ветку. Поэтому я вернулся на старую деревню и на автобусе доехал до самой западной станции метро в России. Станции Беговая. Станция выполнена в рыжих тонах, и здесь тоже есть двойные двери, но здесь они полупрозрачные, так что со станции можно увидеть, как поезд подъезжает к станции, а из вагона можно рассмотреть тех, кто остался стоять на перроне. Дальше была станция «Зенит», которая названа в честь петербургской футбольной команды «Зенит». Кстати, прямо над нами находится большой стадион, на котором в том числе проходят футбольные матчи. Ну а на самой станции стоят кубки и награды, которые получала команда. Двери здесь так же, как и на Беговой, полупрозрачные. Кстати, на всех станциях и всех туннелях есть бесплатный Wi-Fi. Затем были станции Приморская и Василеостровская. Ну а после них Гостиный двор. В это время на станции было очень много людей. Видимо, все решили поехать домой сейчас. Дальше была станция Маяковская. Здесь есть переход на красную линию, и всегда, когда я здесь хожу, этот переход мне напоминает какую-то шахту. Потому что если перевернуть все кверх ногами, то лампы будут как рельсы для вагонетки. Ну ведь похоже, не правда ли? Следующие станции — это площадь Александра Невского, Елизаровская и Ломоносовская. Затем Пролетарская, Обухова и конечная Рыбацкая, тоже надземная станция. Чтобы успеть объехать все станции за 8 часов, как я и хотел в самом начале, мне нужно было поторопиться, так как времени оставалось совсем немного. На часах было 19:25, а это значит, что у меня на все про все было 55 минут. До улицы Дыбенко я доехал на метро. Эта станция была конечной на рыжей ветке, но все же подземной. Теперь я не тратил так много времени на каждую станцию, чтобы успеть завершить свой маршрут вовремя. После Дыбенко шла станция Проспект Большевиков. Затем Ладожская, но она была тоже на ремонте сейчас, поэтому мы ее просто проехали. После Новочеркасская с большими люстрами под потолком. И снова площадь Александра Невского. Здесь края станции были в виде золотых чешуек, как на кольчуге у богатырей. Кстати, здесь же были изображены 5 всадников, которые скакали почему-то на 4 конях. Дальше была станция Лиговский проспект. Предпоследняя станция была Достоевская. Она была оформлена большими фонарями и решетками с названием станции. 20:17. Чтобы успеть вовремя, у меня остается всего 3 минуты. Я быстро запрыгнул в поезд и поехал на последнюю на сегодня станцию – Спасскую. И вот, ура, 20:20. Я уложился ровно в 8 часов. Я, конечно, думал, что не успею, и все это займет гораздо больше времени, но я на Спасской, а это значит, за сегодня я объездил ни много ни мало весь город. Кстати, вот сколько за сегодня мне часы насчитали шагов. В общем, я даже не ожидал, что вот так вот получится, что я ровно за 8 часов, прям минута в минуту, в секунду успею все это сделать. Но самое главное, что я успел. Супер. Ну и ваш лайк для этого видео будет очень кстати.